Это Вот. значит в продаже, друзья, у нас вилла уже на стадии завершения. 70% готовности дома. Она будет полностью с ремонтом. В доме, кстати, будет посажено дерево прям по центру, где будет зона барбекю. Вот с таким видом, Вот друзья. с таким. С бассейном, с баней, со всеми делами. Также можно возможность приобрести эту виллу и купить земельный участок по соседству, поселить здесь родственника, брата, друга. И у вас будет большой земельный участок. Здесь большой плюс в чем? Здесь тупиковое место, тихое, спокойное. Пишите, звоните, друзья.